тебя. Все о том, чем мы живем, чем растем и славимся. Песни добрые мы споем, как ты людям нравишься. Шумные реки, древние горы, наших джигитов гордая стать. Плещет волною синее море, жизнь на Кавказе благодать. Небо без края, ветер свободы, горских кинжалов чистая сталь. Вечная крепость дружбы народов, гордость Кавказа, Дагестан. Ну, придется идти по камушкам. А пока по камушкам. А по камушкам речка бежит вдаль далекую к морю синему, путь ее беспокойный лежит. А пока по камушкам, а пока по камушкам, по круглым камушкам река бежит. Как строили террасные земли, строили так и дома друг на друга. Крыша нижнего дома, двор следующего дома. Приехали на красивую смотровую площадку с террасами. А наш гид-водитель Арип готовит нам кофе по-турецки. Жаль, что не по-дагестански. Ой, бог ты мой, благодать несусветная. Да и с погодой нам повезло. Простите за мой голос, у меня горло немножечко прихватило. Красота. Стрекочут кузнечики. Погода шепчет, чтобы я поцеловала тебя, ведь я сухими никогда не видела твои губы. Мы так обещали, что с другими никогда, пока сентябрь не забрал тебя в чужие руки. Погода шепчет, чтобы я поцеловала тебя, ведь я сухими никогда не видела твои. Пойдем в самый главный замок. Ого. Яркий и чудесный мой край, радуй и живи, расцветай. Песня, что пою сейчас, только о тебе, мой Кавказ. Горы, высоты, вершины, реки и просторы полей. Небом ты навеки хранимый, места нет на свете милей. Горы, высоты, вершины, реки и просторы полей. Небом ты навеки хранимый, места нет на свете милей. Бесконечная даль, воздух, словно горных усталь. Здесь я буду петь и жить, край мой, как тебя не любить. Горы, высоты, вершины, реки и просторы полей. Небом ты навеки хранимый, места нет на свете милей. Горы, высоты, вершины, реки и просторы полей. Небом ты навеки хранимый, места нет на свете милей. Теперь она поднимется ближе. Сейчас мы ее сможем погладить. К вам такой санаторий в горах. Хотели бы отдохнуть в таком санатории? Уеду я в горы, уеду с друзьями, которым я предан. Одним фиолетовым небом укроемся мы. Нам сказали, кто в Гунибе не побывал, тот Дагестана не видал. Мы сейчас в селе Гуниб, в доме, ждем наш обед. Обстановка по кайфу.
А сейчас мы находимся на центральной площади Гуниба. Гуниб — это у них районный центр. Вот, пожалуйста, вот так выглядит центр. Дагестанская братва, приветствую я вас, а также я приветствую весь Северный Кавказ. Будем веселиться, да здравствует братва. Thank you.